Такой у нас вулкан из земли рвущийся. Как я это называю, все строго по пожарным нормам. В земле, вдали от построек. И зато будет нечеловеческой силы теплая грядка. Ну, согласитесь, как же это действительно похоже на вулкан. Ну, слава богу, что не на 100%, иначе, наверное, я бы ближе пары тысяч километров не хотел бы здесь стоять. Тоже прогорело до этого. Ну, спасибо Redmi 9. Пока он запустился, пламя угасло примерно в 2 раза. Ну, за 10 минут-то.